Вот почему ваш малец заходится в плаче. Им после кормежки нужно погладить спинку. О, мой хороший, поди-ка, поди ко мне. Помню, моя мама похлопывала меня по спинке после еды и пела. Хлоп-хлоп, сверху, снизу и посерединке. Хлоп-хлоп, сверху, снизу и посерединке. Давайте вместе похлопаем. Сверху, снизу и посерединке. Хлоп-хлоп, сверху, снизу и посерединке. Ой. Спасибо тебе, Пит. И вам, друзья, тоже.